Это топ-5 самых редких природных явлений в мире. Бро, последнее не видел даже Бог. Перед началом, если ты любишь всю свою семью, то ты поставишь лайк, подпишешься и напишешь сердечко в комментах. 5-е место — вулканические молнии, или, как их называют, грязная гроза. Как такое возможно? Электрический шторм прямо внутри столба из пепла. Устрашающе красиво. 4-й Браникл — палец смерти. Водная сосулька — это не инопланетная структура, а ледяной сталактит, который формируется под водой. Он замораживает все на дне. 3-е место — огни Святого Эльма, когда электрическое поле настолько сильное, что создает плазменное свечение. Если видишь его, то прямо сейчас в тебя может ударить молния. 2-е место — кровавый водопад. Нет, это не жертвоприношение. Красный цвет дают соединения железа, которые окисляются при контакте с воздухом. Самый жуткий водопад в мире. И 1-е место — трубчатые облака. Они выглядят как что-то из фильмов катастроф, но они абсолютно безопасны. Вы просто не поверите, что небо может выглядеть так. Что понравилось больше всего? Пиши в комментариях.